Последняя игра в этом году. Скажите ваши впечатления от сегодняшнего матча. Во-первых, хочется всех поздравить с наступающим Новым годом, пожелать всем успехов в Новом году. По игре хочется сказать, что какие-то вещи мы выполняем, какие-то нет. Хочется желать лучшего, качества игры должно быть на более высоком уровне, нежели сейчас. Ну и, конечно же, сегодня опять у нас не было состава, игроки болеют, кто-то по каким-то причинам не смог прийти на игру, и 6 человек это не игра, поэтому я считаю, что сегодня игра у нас получалась только минутами какими-то. Спасибо.